Літом ми вже розпрощались і саме час згадати про тему ренітів. До вашої уваги, консультація отоляринголога з солідним досвідом Віктора Закладного. Предмет розмови хронічний вазомоторний реніт. Осною даного захворювання частіше всього лишить неконтрольоване застосування населенням з звужачих крапель. Людина хворіє гострим ренітом, не йде до лікаря своєчасно. Йде в аптеку, в аптекі її рекомендують в зв'язку з тим, що затруднено своє дихання, рекомендують сюди незвужуючі краплі. Людина капає, крапає, застосує дані краплі, виникає привикання до даних крапель. Тобто, сьогодні капнули, вони допомагають, дихає ніс. Але з кожним днем людина потребує все більше і більшої дози і звикають до крапель. Порушується тонус. Судинної стінки нижніх носових раковин. І весь час тонус... тонусу немає, судини розслаблені, дихання затруднене. Деякі люди навіть живають по 10 і по 15 років кожен день з дня в день судино звужуючи краплі. Даного робити не можна, тому що судини, звужуючи краплі впливають на тонус. Не тільки судин нижніх носових раковин, а на тонус судин всього організму і приводять до розвитку гіпертонічної хвороби, і хвороби серця, до розвитку, до порушення мозкового кровообігу, спазму судин головного мозку. Що, в свою чергу, виливається у більш складні наслідки. Тобто розвитку гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, і навіть можуть привести до інсульту. Розвивається вазомотурний рініт, процентів 50-70 піддається він консервативному лікуванню. А в інших випадках, коли не допомагає консервативне лікування, виконуємо малоінвазивні оперативні втручання. Це такі, як ультразвукова дезінтеграція нижніх носових раковин. Ну, сейчас меньше застосовывается электрокаустика, а также лазерная коагуляция судин нижних носовых раковин. Із добрих новин є те, що подібні операції на сучасному етапі розвитку вітчизняної медицини можливо робити і в умовах поліклініки. Принаймні у поліклініці номер 5 по вулиці Попова таке лазерне обладнання присутнє і успішно використовується. Це дуже важливо, адже зрозуміло, що малоінвазивні операції обходяться значно дешевше і для організму вони на порядок більш безпечні аніж великі операції при вазомоторних рімітах, коли за допомогою лікарських... Препаратів не можна відновити тонус судин нижніх носових раковин і порушене носове дихання, ми використовуємо лазерну вазотомію, тобто коагулюємо судини нижніх носових раковин. За допомогою лікархірург, лазерного коагулятора. Ми виконуємо цю операцію, вона є малоінвазивною маловазивним оперативним втручанням за допомогою скловолокна. Вводиться в нижню носову раковину, опромінюється лазером судини, судини коагулюються, нема кровотечі при даному оперативному втручанні, судини судина кугулюються, нижня носова раковина зменшується в об'ємі і відновлюється носове дихання. Процес реабілітації хворого проходить буквально на протязі тижня, на відміну від, наприклад, оперативного втручання, такого як нижня конхотомія, коли Хірургічним шляхом видаляється частина нижньої носової раковини. До речі, дане медичне обладнання вітчизняного виробництва і допомагає, окрім проблеми з вазомоторним еренітом, ще й при багатьох інших діагнозах. Даний апарат являється новітнім в хірургічному лікуванні захворювань, носа та ротоглотки і гортані. Часто ми його використовуємо при вазомоторних рінітах. Також можна використовувати при носових кровотечах, Коли є судина, яка періодично кровить кровоточче за допомогою лазерного променя. Ми кугулюємо дану судину, кровотеча зупиняється і більше немає носових кровотеч. Так якщо у, людини, у людей є виклання, переділки носу, є різні в носі, наприклад, робилися операції, виникли синехі, тобто перепони в носі, зрощення, ми за допомогою лазерного променя розсікаємо безболісно, без кров, масивних кровотеч. Також можна даним апаратом видаляти поліпи в носі. Коли при хронічне гайморо, етмої дітах поліпозних, є розрушення поліпів, ми за допомогою лазерного променя видаляємо поліпи без кровотеч, безболісно, відновлюється теж носове дихання. Розпочавши рубрику про культуру споживання питної води у нашому регіоні, ми навіть не очікували наскільки великий інтерес ця тема викличе у глядацької аудиторії. Маємо безліч дзвінків з запитаннями, наприклад, чому саме треба пити не менше півтора літра води на день, які хвороби провокує зневоднення тощо. Ми готуємо для вас сюжети на ці теми, а поки що продовжимо аналізувати. Ступінь якості об'єктів виробництва питної води на нашій території. Наступний бренд питної води, перевіреної експертизами мінохорони здоров'я України та державною санепідемслужбою – це полано. На відміну від вже згаданих у минулих випусках нашої програми виробництв, йдеться про водичку видобуту не в Кіровограді, а в Черкаській області, Чорнобаївському районі, селі Іркліїв. Чому саме там причини є надзвичайно простими? В городе Кировограде очень большой радиоактивный фон. Мы это знаем, ощущаем, видим, и люди болеют. Экологически нечистая земля из-за гранита, который в земле из-за урановых залежей. И мы изначально отбросили этот данный момент. Из своего бизнеса, чтобы перейти на более чистую воду. Учитывая, что то предприятие, которое находится в Черкасской области, в Чернобаевском районе, в далеком маленьком селе Ирклеев, где скважина находится на территории 42 гектар, где нет ни автомобилей, ни, ни всевозможных там, обработки почвы, вода действительно очень чистая и не запачкана. внешней агрессивной средой, которую сейчас на каждом шагу мы видим из-за цивилизации, которая шагает непомерными шагами вперед. Нас запевнили, що дана питна вода абсолютно екологічно чиста, тобто не містить консервантів, антибіотиків та іншої хімії, завдяки чому зберігає природні компоненти, що необхідні для функціонування організму людини. Коли ми зробили аналізи нашої води, лаборанти нам сказали, що вашу воду практично. очищать не нужно, можно пить ее сразу. Но там есть известковый налет, который необходимо было убрать. Его можно было убрать механическими фильтрами. Для очистки этой воды не надо ни осмирование, ни очистка химическими препаратами. И это вода, которая по сути своей, по своей структуре очень хорошо отвечает на внутрішнє організму. А тепер детальніше про безпосередню процес очищення води, видобутої з артезіанської скважини водоносного горизонту на черкаських землях. Перший етап – этап нужно скважину насосом італійського производства, нержавейки, достать землі. Потім по пластиковим трубам вона піднімається в башню. Там вона отстаивается перекачується вже непосредственно в цех. в емкости через фильтрацию 100 микронного фильтра мембраны, которую регулярно раз в куб, раз в полтора, пропустив через нее воду, мы его смываем. После этого идет фильтр израильский для очищения от металлового умещения и идет фильтр, который на основе американских каменных всевозможные структуры, которые очищают э, воду от извести. После этого идет 5-микронный э, фильтр механический, затем идет э, еще один одномикронный фильтр, э, лампа, которая убивает микробов и всевозможные там, жизненные организмы, и фильтр э, угольный. Больше фильтрации мы не, не, не используем наливая сразу же в бутыль. В целом данная технология передбачає шесть этапов очищения воды и еще четыре этапа попередней обработки самой бутылеванной тары. Бутыль проходит обязательно четырехуровневую уровней мойку. Сначала бутыль моется в специальной машине, которая моет химическим раствором снаружи и внутри. После этого моется еще раз, уже не мыльным, не химическим, а специальным раствором, который не на основе всевозможных химий. После этого мывается еще раз таким же раствором, потом водой непосредственно со скважины, мы называем ее технической водой, и после этого мывается водой, которая непосредственно наливается в бутыль. После этого бутыль закрывает сама машина и выходит уже в склад. На линии работает один человек и на выходе уже два грузчика. Мы приложили максимум усилий, чтобы бутыльница соприкасался с человеческими руками. Все обладнание на линии досить сучасное и не с дешевых. Мы э, выбрали то оборудование, которое максимально э, из немецкого, скажем так, электронного мозгового центра, заложен там германский, который правильно разливает воду, количество не переливает, не доливает, это тоже для нас был как для производителя очень важный момент. И важно было, чтобы удобно было в ремонте и чтобы оборудование было из нержавеющей стали, тем самым оградить воду от попадания ржавчины, металла, грязи, потому что нержавеющую легче помыть, очистить. До речи, чем отповедает такой досить ретельный подход вымугам Евросоюза? Когда мы начали изучать этот вопрос, первое, что мы сделали, мы поехали в институт здравоохранения и спросили, как правильно и что делать. Нам объяснили, что фильтрация это один момент, а подготовка бутля и защита воды от попадания в него всевозможных агрессивных средств это второй вопрос. Для этого мы аккредитировали свои предприятия полностью, получили сертификат Министерства здравоохранения Украины, прошли все лабораторные анализы и подтвердили качество воды для себя в первую очередь, понимать, что мы предлагаем воду, которую пьем сами, людям, которые заботятся о своем здоровье. Мы получили этот сертификат И как бы министерство отвечает за тот сертификат, который нам выдал, качественный. Звичайно, на відносно насиченому ринку області в темі питної води цьому підприємству довелося знаходити свої креативні підходи до кіровоградців. Спочатку було важко. Коли ми підприйняли такий маркетинговий ход, ми пропонували людям спробувати ту воду, яку вони п'ють, і яку нашу. И с водопровода. Иногда еще мы брали хорошего бренда раскрученного воду, которую в бутылках наливали в четыре пластиковые стакана, где не видно было чая и что. Один из работников предприятия оставался с нами, а остальные заходили по одному и пробовали. Когда они начали пробовать воду и ставить как можно дальше от себя ту воду, которая больше всех понравилась, так сложилось, что наша вода очень часто была впереди. И вот этот э, как бы шаг дал приток первых э, наших партнеров по э, покупке воды. После этого э, намного все быстрее закрутилось. И на сегодняшний момент как бы, э, наше предприятие развозит тремя машинами, которые практически не успевают разводить по городу воду. Продолжим разговор про застосування методов озонотерапии у разных сферах, а заодно и про шкідливий вплив мобильного зв'язку на наше здоровье. Озонотехнологии ⁇ это не волшебная палочка, это только инструмент для того, чтобы дать человеку, и он с помощью этого инструмента работал над собой. Но опыт показывает, есть области применения озона, которые дают ну, просто великолепный результат. Конечно, не 100%, но очень высокий процент, более 90%. Например, это вегетососудистая дистония. При вегетососудистой дистонии, которая сейчас страдают и дети, сейчас вегетососудистая дистония не имеет возраста. Она ну, практически вообще Дружит со всеми, хотя с ней не хочет дружить никто. И дети в том числе. Я сразу, понимаете, когда я пытаюсь помочь в какой-то области человеку, я в первую очередь ищу причину, почему возникает такая проблема. И мне пришлось как-то увидеть фильм о вреде мобильного, мобильной связи. И я об этом говорила бы бесконечно. Оказывается, мобильная связь – это самое вредное изобретение человечества за последние сто лет. Что является причиной нарушения мозгового кровообращения? В частности, сейчас основной причиной, я имею в виду в детском возрасте, где еще нет хондрозов, это пользование мобильным телефоном. Во время пользования мобильным телефоном происходит спазм сосудов головного мозга. Такое воздействие волн высокой частоты. А так как сейчас все сидят на мобильном телефоне, и так как дети пользуются современными вот этими всеми компьютером, ноутбуком, планшетами, они все время в этом, у них страдают сосуды головного мозга. Они в наушниках все. И вот когда я иду по улице, и дети в наушниках, и, и подростки в наушниках, мне хочется всем эти наушники вынимать из ушей, потому что я знаю, что их ждет впоследствии тугоухость. А тугоухость – это ну, п -п -п катастрофа для человека. И вот как мы можем применять озонотерапию. Есть такая абсолютно безболезненная процедура, которая называется ушная инсуфляция. Это есть специальный модуль в виде наушников, одевается наушки, и мы пропускаем озонокислородную смесь через барабанные перепонки и в трубы. Озонокислородная смесь непосредственно попадает к головному мозгу. Что происходит? Очистка сосудов головного мозга, что является необходимым для людей старшего возраста, потому что у них там могут быть холестериновые бляшки и так далее. А для детей... Это улучшение мозгового кровообращения, что влечет за собой улучшение глазного кровообращения, стимуляция слухового нерва, что сейчас крайне необходимо как для детей, так и для взрослых. Глазное кровообращение ⁇ это капиллярозависимое кровообращение. И что в первую очередь страдает? Это капилляры. При спазме сосудов страдают прежде всего капилляры. Поэтому, принимая такую безболезненную процедуру, мы улучшаем мозговое кровообращение и стимулируем глазное кровообращение и слуховой нерв. В таких странах, как Литва, Германия, Польша, Куба. Такая процедура доступна практически всем. Там стоит аппарат в учебных учреждениях, в государственных учреждениях. И там человек может подойти, нажать кнопочку, одеть эти наушнички и получить такую процедуру. Или нажать еще одну кнопочку и получить озонированную воду. Это в тех странах, где очень заботятся о своем населении. Я бы тоже очень хотела, чтобы мы пришли к тому времени, чтобы мы заботились о подрастающем поколении, о взрослом поколении, и чтобы эта процедура была доступна всем. А на сегодняшний день я приглашаю вас к нам в кабинет. Приходите с детьми, приходите сами и делайте эту уникальную процедуру, которая абсолютно безболезненна и приносит очень э, хорошую пользу. А сейчас я вам хочу сказать, какое второе самое вредное изобретение человечества за последние сто лет. Это жвачка, которую все очень любят жевать. Почему? Если хотите, я вам скажу почему. Потому что когда человек жует и кушает в это время, вырабатывается желудочный сок. Желудочный сок – это определенная комбинация пепсина и соляной кислоты. То есть эта комбинация и составляет желудочный сок. Желудочный сок делает свою работу в желудке, это прекрасно. А когда человек на голодный желудок жует, или после еды долго жует, у него пепсин не вырабатывается, а вырабатывается соляная кислота. И тогда происходит закисление желудка. Это очень вредно для человека. Мы нуждаемся в отрицательных ионах, мы нуждаемся в отрицательном полюсе магнита. Поэтому сейчас современные модификации озонаторов и кондиционеров выпускаются только если они могут вырабатывать отрицательные, отрицательно заряженные частицы. Так вот, я хочу вам сказать, что не надо закислять свой желудок. И если вы хотите освежить подых, ну, это после еды буквально несколько минут. А когда я еду утром на работу и смотрю, как люди вообще интенсивно жуют жвачку, и я представляю, что у них делается в желудке, а потом в кишечнике, мне хочется встать и прочитать им лекцию. А вреде жвачки? У вас есть еще инсуфляция и для женщин? Да. Для чего это делается и в чем помогает? Сейчас наступила проблема, женщины очень многие сталкиваются с такой проблемой, как ранний климакс. Для этого есть очень много причин, и женщины хотят как можно дольше сохранить высокий гормональный фон. Что мы можем им предложить? Мы делаем влагалищные инсуфляции. Это, при, это восстанавливает без гормональных средств, это способствует восстановлению правильного гормонального баланса. И это может продлевать э, именно э, нормальный гормональный фон и это продлевает время наступления э, менопаузы. Это тоже абсолютно безболезненная процедура, но начинать ее когда уже, Полностью нарушился этот цикл уже поздно, поэтому надо делать профилактику. Это что касается гормонального фона. А теперь при инфекциях, таких как альпиты, воениты, молочница, если вам обещают пемофуцин две капсулы или две свечки, и все будет прекрасно, то вы должны помнить о том, что микроорганизмы так быстро не сдаются. Поэтому вы можете их просто э, ошарашить по голове, и они просто замрут на какое-то время. Но проходит совсем немного времени, и молочницы возвращаются. Опять я вначале говорила о том, что патогенная микрофлора анаэробна. Э, молочница ⁇ это э, заболевание, патогенная микрофлора, которая его вызывает, тоже анаэробна. И, и применение а, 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 аппликации с озонированным маслом. И применение влагалищных инсуфляций очень хорошо борется с этими анаэробами. Поэтому мы имеем хороший результат. Еще одна надзвичайно важная тема – это патология судин. Че озонотерапия проблемы с этим? Знаете, на Востоке говорят, если бы у человека был здоров кишечник, позвоночник и достаточно кислорода, он был бы бессмертен. Так вот, мы говорили с вами, что большой проблемой является кишечник, а вторая проблема – это позвоночник. То есть, ну, скелет. Конечно, если у человека артроз, то это уже, ну, как вам сказать, процесс глубоко-глубоко зашедший. То есть, все сломалось, и ремонтировать здесь очень трудно. Мы, можем, мы применяем озонотерапию в этой области, при хондрозах, при нарушениях позвоночника, при суставных болях. но здесь мы не обещаем чуда, мы не можем выращивать новые суставы, но облегчить боль, облегчить воспаление, мы можем без нестероидных протезопальных средств можем. Почему? Сам кислород это есть природное противовоспалительное средство. Он вызывает улучшение кровообращения. Почему? Когда какая-то возникает проблема, надо улучшить кровообращение. Какая цель массажа и улучшение кровообращения? Кровообращение – это кровь приносит питательные вещества и забирает яды и шлаки. Улучшая кровообращение, мы улучшаем подачу питательных веществ и забираем продукты уже жизнедеятельности, то, что нам мешает. Поэтому мы сейчас можем делать обкалывание суставов. У нас есть уникальный модуль к нашему новому аппарату, который называется вакуумно-озоновый модуль. Мы делаем вакуумно-озоновые массажи позвоночника и спинномозговые грыжи, которые сейчас есть у людей очень часто, не являются противопоказанием, потому что мы мануально не, ничего не воздействуем на позвоночник. Мы воздействуем вакуумом и под вакуумом можем давать очень высокие концентрации озона. То есть мы улучшаем лимфообращение и эту лимфу мы тут же очищаем, потому что мы даем большие дозы озона. А озон ⁇ это самый сильный окислитель в природе, который способен связать любые свободные радикалы и является самым сильным антиоксидантом. Поэтому если у человека уже все развалилось, то мы можем облегчить его состояние. А если он не хочет допустить до развала, то мы предлагаем методики, которые поддерживают, позволяют поддерживать суставы в рабочеспособном состоянии. Принимайте меры, и у вас, вам суставы будут служить безотказно.